Значит, у нас сейчас Mercedes с двигателем 651. И их болезнь – это стук вакуумного насоса. То есть хочу всем именно показать, чтобы услышали, Димоныч, приблизься, чтобы было слышно, именно как идентифицировать стук вакуумного насоса. Сейчас у нас двигатель работает ровно. Что я сейчас делаю? Нажимаю педаль тормоза, идет утечка вакуума, и вакуумный насос начинает намолачивать опять давление в разрежение. И этот звук будет слышен какое-то время, пока место разрежения он опять не создаст. Вот так. Поэтому внимательно сейчас направь фокусировку сюда, чтобы все услышали звук, стук вакуумного насоса. Нажимай тормоз. Все, набивает опять давление. Оп, и прекратил. Сейчас еще раз тормоз нажму. Все. Если стук идет после нажатия тормоза, это 100% люфт в приводе вакуумного насоса. Одно время мы там просверили дырочку, чтобы обильная более смазка была, но со временем все равно это разбивает, то есть соединение такая шестигранничек, и меняем просто вакуумный насос. Ну, в общем, вот такая проблема довольно-таки ненадежности. Одной из ненадежностей этих двигателей это уже вакуумный насос.